Країмської татарки в 1944 році Міхаї Брагім Фука. Хочу повідомити офіційно, що ми з донькою знаходимося в безпеці. У нас ми виїхали з країни, і що буде далі? А далі все буде добре. Мені було. Нелегко прийняти дане рішення покинути свою домівку і виїхати за кордон. Границю ми пересекли без проблем. Мені хочеться єдине сказати, що. Я, знаєте, в чому дерепа, я зрозуміла. Дерепа, я зрозуміла в тім, не потрібно бути доброю. Не потрібно для всіх бути доброю, не потрібно відкривати всім серця. Не потрібно. Тому що, коли мені понадоб... знадобилася допомога і є. Хлопець, котрого особисто, за котрого я рвала жопу, а він знаходиться за кордоном. Я до нього звернулася за допомогою, а він мені відмовив. Мені смішно. От я його ім'я Сергій, він із Запоріжжя, він зараз у Польщі. Я не буду казати його прізвище. Він забаром, якщо подивиться, даний відос. Ганьба тобі. І все. Ну, все таке. Чому вирішила виїхати? А тому що йдуть переслідування. От чому я вийшла вирішила виїхати. Ви всі пам'ятаєте, коли йшли погрози доньки щодо з приводу її зґвалтувати, я зверталася до поліції, а поліція надавала відповідь, що вони не плачили складу злочину. Ну, І по перше, Запоріжжя масово обстрілюють. Ви все знаєте, не для кого це не секрет. А жити з дитиною, з донькою постійно у цьому стані. Ну, я не хочу. Я дуже багато пережила за останні 3-4 роки. Це енкологія і СІЗО, і придательства з сторони не тільки влади, але з сторони з ким ми йшли од... нога в ногу. Понимаете, нога в ногу мы йшли. Они оказались крысами. Они оказались, им люди не надо, они людей, как презервативы. Хочу сказати, що є... я не буду називати ім'я в Запоріжжі системи, огромная благодарность. я знал, что они меня не сейчас посмотрят, а потом. А, за, за отношения, за то, что они добили. Вот огромная благодарность за то, что они добили. Назовем это так. Значит, выехала, я сразу заявляю, что выехала я официально. Я подавала клопотание что-то выезду. Мне спасибо Наталья Ивановна Рыбалка, это судья, Зісіновського суда надали відповідь, що обов'язки щодо мене скінчилися, і я могла не обратися з клопотанням до суду. Ну, всі ми по прекрасно помню в тому році, так. Да? Тоді я поїхала зі сточкова десу, я була офіційно на лікарняному. Ну, швидко зряпали розіск, ну, все як завжди. Все вы видите, что идут массовые убийства в Запорожье или по Украине. ТЦК лютует, никто никак не реагирует, вообще не реагирует. Но это видит весь мир, это вижу не только я. И еще хочу сказать запорожцам, что с 26-го года я вас поздравляю. Куб холодной, ой, да, куб холодной воды будет стоить... 56 гривен. Так что, я думаю, что на Днепр скоро придется ходить купаться. <звы> было, конечно, тяжело очень было. вы даже не представляете, когда тяжело, ты покидаешь свою родину. Вот в прямом смысле этого слова. Но когда ты начинаешь защищать себя, защищать семью, защищать других людей, ты попадаешь в немилость, и система тебя может перемолоть, как мясорубку, как на мясо, понимаете? А тех, кому ты помогаешь, их рядом нет, они быстренько-быстренько поразбегались по, по всему, если не по всей Украине, то по всему свету. Не жалею ни о чем, кому я помогала, что я сделала, дела я таким буду вести, как я вела, как правозахисник У меня есть несколько дел, кто помнит, по одна квартира, да, которую хотели отобрать, вторая квартира, там и по выплатам. А поэтому я буду заканчивать юридическое, как и планировала, и, соответственно, работать в этом направлении. Желаю сил народу Украины. Вы оказались с двух сторон. А вообще, я хочу, чтобы закончилась война. Я очень этого хочу. Да, я буду выходить в сеть в новом месте обязательно. Я пока не буду говорить, где я буду находиться, потому что у меня есть пару дел. Только после того, сделаю, я, я сообщу, где я буду находиться. Как-то так. Облавы продолжаются, да, у нас не только в Запорожье, по Украине. Ну, настроения настроение никакого не выспались, а вообще от слова совсем. Очень переживала, когда перетинала кордон. Лишь, кто помнит, да, что некоторые гоблины занесли меня на сайт Миротворец. И такое там понаписывали, что на голову не натянешь. Понимаете? Спасибо, Света. Ну ничего. Я хочу сказать, я хочу закрыть уголовное дело, которое сфабриковали в отношении меня. Я вам хочу сказать, я знаю, кто меня заказал в городе Запорожье. Желаю тебе скотина, конченая скотина. Я потом скажу, кто это. Пережить все то же, что пережила я. Не только тебе, но и твоей жене. Она, поверь мне, она почувствует то, что пережила я и твои дети. А у тебя дети есть, я, я знаю, сколько у тебя детей, и твои дети переживут то, что пережила я. Я тебе желаю этого. души Я проклинаю тебя и твой, твой род. Я потом вам скажу, кто меня заказал сейчас, потому что мне осталось сделать бороду. Самое главное, что я с безопасности, а это оружие, которое меня заказало, у СБУ ко мне претензий не было, у ГУР тоже ко мне претензий не было, а у этой сволочи оказались ко мне претензии. Ну, потому что мешало. Хочу сказать сразу, что это мусор. Вот, я вам дам подсказку, фамилию его назвать не буду. Я потом напишу за него информацию, и обязательно его фотография появится везде. Константин, скитаться будете это вы. Моя земля везде, потому что я человек. Понятно? А я как говорила, что я была в оккупации. В оккупации от мусоров. От мусоров, которые фабриковали на меня дела, как, как 173-ю, так 185-ю купа, так 185-ю, 73-ю, так 296-ю и так далее. И а человек, он может жить везде, даже в Африке. А то, що ты там лазишь где-то по своему. табору, для твоих проблем. Да, мы уехали з України. Спасибо, Татьяна. Дякую всім, хто підтримує. Долго не решалася на дальше, але рішилася, сложились обстоятельства. Причина в чем? А вы не знаете, в чем причина? Когда отставишь права людей, свои права людей, то ты становишься врагом. И на тебя забудут уголовные дела, начинают угрожать твоим детям, начинают не только угрожать физически, но если ты откроешь свой рот, тебя запутнут обратно в СИЗО, а ребенок поедет в интернат. Когда вы хотите сказать, что это не угроза? О, электрик. Чмошник. Адости пишет, ну это понятное дело. Поэтому мне адости писать не надо. Мне жалко людей, которые остались в Украине. Очень много людей, которые не могут выехать не по своей воле. Да, кордоны закрыты, они закрыты. Я вам хочу сказать, они закрыты не только для мужчин, они закрыты и для женщин, врачей, медсестер и фармацевтов. Это ненормально. Знаете, это ненормально. И если услышал, да, что будет выпуск до 24 лет, это лапша на уши. Я вам больше скажу, что это у кого есть дети, если ребенку исполняется в этом году или в следующем 25 лет, ребенка вашего не выпустят. Понимаете? Не выпустят. Вот и все. Я считаю, что то, что происходит в мире, вы сами понимаете, я не буду говорить. Понимаете? Причем здесь вы хотели в Европу? Я в Европу никогда не хотела, не надо мне рассказывать. Мне очень тяжело было выехать из страны. А то, что вы там пишете гадости, это понятное дело. Ну, вот, я даже не буду комментировать вы же понимаете любое мое лишнее слово ну сами понимаете че вы причем здесь какой-то майдан или еще что-то господи мне достали блин вы больной? Я вам хочу сказать, хватит за этот байдан и все остальное. Давайте ситуацию, которая происходит на сегодняшний момент. Ну, которая происходит. Им уже все равно, понимаете? Я вам хочу сказать, что... Вы же посмотрите, тренера избили, да, там еще кого-то поймали, избили. что пацанов мужиков у нас вбивають. Что ви мовчите? Я не могу понять, ладно, молчать в Украине, потому что сильно народ нет, короче, согласен. Сто процентов с личного опыта. А почему за границей молчат? Почему за границей не выходят и не пишут пикеты, видите, і все остальное. А знаєте, ну потому что нам не мина. Вот ну, Слушайте, война началась на Майдані. Это мы так решили. Я думаю, что она раньше началась. Она и должна была начаться. Я предполагаю, что она должна была начаться, еще хрен знает когда. Начинаешь анализировать все эти события и, короче, ты Вы думали, вам Запад лучше жизнь дадут? Я вообще ничего не думала. Чего ко мне пристану? Если вы... Вы вообще слышите, что вы говорите? Запад, Восток, Америка, Германия, там еще что-то. Если мы возьмем историю, человек вольный ходил сюда по земле, вольный, не было ни заборов, ни хрена. Человек, понимаешь? А физически особо, конечно, ему запрет, ему запрет на выезд в любую какую-то страну. Как-то так. Ну, Роман, это сами понятно, что вы куда-то там пошли, вы сидите вот там вот на толчке у себя деревянно И все. Ну, вы вспомните, почему убивали старцов, да? Почему? Потому что чтобы не передавали историю. Вы посмотрите, как ее переписали. Ее переписали уже 250 раз ну, подряд. Просто переписали. Я не знаю. Я в 22 году уезжала в Польшу на... Мне хватило на 45 дней. Я не знаю, как я сейчас буду за границей. Я понимаю, что много людей, многих наших в разной нации, да, есть придурка по Но мне будет тяжело. Я это прекрасно понимаю. Очень тяжело психологически. Понимаете, уехать со своей страны, со своей Украины, очень тяжело. Ну, я должна выдержать. я могу выходить. Ну, это понятно. И локтями, и все остальное. понятно, что дебилов поймут. Я вам хочу сказать одно, что э, я никогда ни о кого не оскорбляла. Но когда начали заходить на мои стримы, начали оскорблять, э, когда я перешла на украинскую мову, и я зазначила, почему я перешла на украинскую мову, э, вы начали меня взывать бандеровка, нацистка, фашистка и так далее и тому подобное. Тобто ви вважаєте, що це нормально. Я вам хочу сказати, якщо ви були за кордоном в Німеччині або в іншій країні, і ви почали качати свої права і ганьбити цю людину, вам би срок вже дати. А, ну зрозуміло, Андрій, все одно. За різниці і все остальное мені все одно. От ви можете там гандисти, написать, это Ваше личное річниця. Так. Нет, в Германию я однозначно не хочу. Не хочу. Я поеду в чуть другое место. Да не, ну не хочется, чтобы люди оскорбляли. Я от этого устала, понимаете? Я бывает не выдерживаю, да, вот отвечаю. Могу сорваться, но это природное, это нормально. Это да. Поэтому мне очень жалко людей, которые в Украине, очень. И не только мужчины, но и женщин. понимаете? Очень жалко ребят, которые воюют, очень. Я знаю, о чем я говорю, понимаете? уехала, потому что потому что идут погрозы, потому что открыли, соприковали уголовное дело. Я вам хочу сказать, они бы на этом не остановились, а именно, на ну, один, пока кто, не, скажу. А, спасибо, но я не хочу. Я я вообще поеду в Африку. Там в Африке нужны только трусики и бусики. Этого достаточно. <связываем> Еще лучше. <связываем> Понимаете, у меня осталась в Украине кошка, а мы когда выехали, она три дня не ела. Представьте, насколько ей ну, тяжело психологически. Я обязательно ее заберу только чуть позже, потому что выезжали мы очень быстро. Там не прививки поделали, обязательно она к нам приедет. Это так. Ну ничего, все, кто причастны к геноциду украинского народа. Ага, выдала. Все, кто причастны к абрисам украинского народа, те, кто изучается все остальное, я вам хочу сказать, что вам оно все вернется. Вот и все. Спасибо большое. Ну, я вам хочу сказать, э, те, кому я обратилась, <laughs> я же говорю, кому я помогла не обратилась за помощью, они отморозились. Я, для меня, если честно, это было непонятно. Не, ну спасибо вам огромное. Э, мне это делать еще больше и больше всего. Я стараюсь одержаться. Очень стараюсь, хотя мне очень тяжело. Но я знаю одно, что я хочу, когда все закончится, я хочу вернуться обратно. Очень хочу. Мне будет не хватать нашей земли, нашего солнышка. Ладно, ребят, я буду заканчивать эфир. Спасибо.